Пошло. Ну, привет всем, друзья. Что, будем ждать, пока народ присоединится? Кстати, меня хорошо слышно? Ну, привет всем, друзья. О, Матей, привет. Плохо, да? Что, будем ждать, пока народ присоединится? Кстати, меня хорошо слышно? Да, вроде нормально слышно, нормально все. Вот боюсь, что вот со звуком все плохо будет. Чебоксары, привет. Что, как у вас дела, друзья? Рассказывайте. Да чё, Ален, все хорошо? Так, нормально. Строю дом потихонечку. Вот. В целом все так же. Нормально. У меня других ответов особо не услышишь, наверное. Урмарам привет. Уилл Савач, привет. Плохо? Да вроде нормально. Получше, чем в прошлый раз, когда мы выходили. Чувствительность добавить? Вот пошло снова. Девушка где? Здесь она, он лежит. Потом покажется. Все нормально. Александр Ра. Ну как тебе объяснить смысл строительства? Во-первых, у меня нет своего дома, самое главное. Вот. В чем смысл? Не просто же так. Строю я на Алтае, планирую в нем жить, путешествовать, может быть, иногда отлучаться, ездить на велосипеде. Кругосветку все-таки надо совершить.
Дом не знаю, как будет во время моего отсутствия. Вот если, может, ты приедешь, когда, когда мы уедем, будешь там жить, может любой туда приехать потом в гости к нам. Вообще в любое время. Поэтому вот. А смысл строительства как? Вот в том, что нужно где-то жить, необходимо. У меня своего дома нет. Да, Лен, знаю. Вот сейчас вроде нормально интернет нормализовался. Будет, ребята. Вот дед 51, привет. Вот, приятно слышать. Да, это приятно слышать, когда вот читать, когда люди пишут вот такие отзывы. Много уже таких отзывов написали, что кто-то просто хотя бы велосипед купил, не то чтобы куда-то поехать. Хотя много людей уже сподвигли мы на путешествие. Это самое главное, наверное. Люди идут к своей мечте, к своим целям, так скажем. Земля пока не моя, но потом будет моя. Сейчас пока еще нет. Это земля у друзей. Сейчас так пока не купил еще. В будущем, вот и говорю. Просто пока помогли друзья вот с землей и с лесом. Вот. Пока еще земля не моя. Но она и тоже ничья. Что там народ приваливает. 41 уже человек. Как нормально пошла сейчас. В Европу. Вот не могу сказать. Может быть в этом году, может быть в следующем, может в конце вот лета, может в начале осени даже куда-нибудь. Но я хочу завершить строительство дома. Я не знаю, сколько оно будет, но в этом году я его точно должен построить. То есть не в этом году даже, в начале лета. Ну, за лето я точно должен его уже построить. Поэтому по счету путешествий пока не могу сказать. Хотелось бы, конечно. Честно, мне путешествовать сейчас не очень сильно хочется, но когда я пересматриваю фотографии своих былых путешествий, мне, конечно, просыпается желание, какая-то ностальгия такая. Но на одном месте тоже одним делом заниматься я не очень хочу. Я хочу развиваться в других направлениях, в строительстве, потом что-то другое, новое. Вот. Поэтому, м, поэтому с путешествиями пока попозже, наверное. Игорь Соседов. Ну, далеко, недалеко. Чебоксары, конечно, мой родной город, но все сейчас, на данный момент для меня все мои родные места, где я был, где я путешествовал. Для меня Алтай тоже, он как уже такое хорошее место. Вот. Ну, в Чебоксарах, в Чувашии, по крайней мере, нет возможности у меня просто строиться. Нет земли, нет, ну, вообще какой-то возможности. А вот здесь есть, поэтому. Далее это все те же друзья, коты из путешествий, которые в которых мы останавливались, дороги, все те же люди. Паул Лексон охотится. Буду. Я, конечно, не охотник пока. Вот, но, возможно, придется. Настя здесь, Ален. Она сейчас появится попозже. Велосипед уже дома. Ой, дома у меня уже 4 месяца, как я не садился на велосипед, Вермин. Вот. 4 месяца. У меня в жизни, наверное, такого никогда не было, с тех пор, как у меня появился велосипед. Вот. Поэтому велосипед отдыхает. Не знаю, хотелось бы его, конечно,
привезти. Ну, возможно, будет возможность и привезем. Татьяна Некрасова, спасибо. Спасибо большое. Will Savage, ты все верно говоришь, я с тобой согласен, что это же как получается, то есть если человек рождается, у него изначально ничего нет, то есть ты кому-то должен, государству должен, у государства должен землю покупать, то есть как это получается так? Если тебя родители, например, ничем не обеспечили, почему я должен, например, покупать у государства землю? Вот, и каждый человек, ведь любое животное, оно, если ему необходимо жилье, он себе это делает. Вот почему человек не может так сделать, например. Что-то я обязательно кого-то должен покупать. Поэтому я с тобой согласен, Will Savage. В Карелии не был еще. Александр Ра. Да, планирую с семьей уже там жить. Дай бог, потом все будет хорошо. И дети пойдут. Вот. Поэтому планирую уже там жить, хорошая природа, экология отличная. Ну, то есть первозданная природа. Поэтому я и выбрал это место. Сейми. Ну да, хороший вариант, конечно. Тибет и счастье вернуться во все эти старые места мои. Но надо тоже новые открывать. Насте, конечно, понравится. Когда-нибудь и туда вернемся. О, Антон Белов, привет. Стас Н. Да, конечно, заезжай в гости. Э, Короче, это получается 22-й километр трассы Улаган-Акташ. Ой, Акташ-Улаган, точнее, если с Акташа ехать, 22-й километр, посмотри по карте. Там увидишь Лаганский перевал. Ну вот Бийску привет из Барнаула. Может и заедем как-нибудь, не знаю пока. А, Лен, где мне понравилось больше всего из моих путешествий? Такой сложный вопрос, конечно. Много где понравилось. Китай очень незабываемый. Я до сих пор вспоминаю Китай, скучаю по еде китайской. Вообще по Азии очень скучаю. Хочется вот особенно в Китай почему-то. Вот. Страна непростая, конечно, но тоже вот этим поначалу, когда первый раз, может, вы даже замечали, когда первый у меня заезд был 2 месяца, у меня с велосипедом были проблемы, все время какие-то нервики были. Что-то я быстрее хотел в Вьетнам доехать до моря уже. И прям такая отдушина была. На второй уже заезд я по Китаю ехал через Тибет. И вот это уже гораздо было интереснее мне. И людей поменьше было. Вот. Поэтому Китай очень понравился. Да все, и Монголия понравилась, Сибирь, и Россия очень понравилась. Вот. Поэтому сложный это вопрос. Дед 51. Все, приезжайте без проблем. Что от вас, если вы там Павлодара, там с Казахстана, так вам тоже рядом все это. Миша, точка. Ну, электричество будет, вода тоже будет, конечно, не водопровод, но все рядом. Есть родники, есть озеро. Электричество будет, я надеюсь, будет у меня солнечная панелька. Вот, поэтому вы тоже можете поддержать меня, друзья, кстати, с такими вещами. Я хочу солнечные панели, аккумулятор, будет электричество вот такое. Ну, конечно, не как в городе там, но все же это очень хорошо. То есть экологическое все, экологичные виды энергии. Да, Германа смотреть интересно, но я уже давно его не смотрел, что там нового вышло. Ален, дом будет, ну как, одна комната, то есть это вот сруб у меня 4 на 4 метра, вот, 4 на 4 метра, конечно, буду в гости приглашать, будут спальные места, как я планирую, то есть по моей, по моему плану. Такого точного плана у меня прям нет, как я хочу, то есть я буду уже, как всегда, смотреть уже по мере строительства, как я хочу.
То есть я еще так прям не обдумал. Вот как начну вот этот этап возводить уже сруб, рубить, это будет сложный этап, потому что я никогда этим не занимался. Вот. Видео будет тоже интересное, надеюсь. Вот скоро я уже приступлю к этому моменту. Вот поэтому, конечно, в гости всех будем ждать. И уже ждем. О, Игорь Соседов. Здорово. Печник. Мне как раз советы тоже нужны. Но по печке я пока не знаю, какую хочу. То ли из камня выложить. Но, наверное, надо будет кирпичи огнеупорные. Из них хочу сделать. Вот. А так, спасибо. Если что, буду спрашивать. Александр Федоров. Да, помнишь ты, как я писал с колен Чувашу? Ну, Чувашу с колен можно поднимать и удаленно, не обязательно там быть. Вот. Просто когда я приехал в Чувашу, ну, вообще, когда я вернулся домой, как всегда, вот эта депрессия начинается. Ну, как депрессия, просто вот организм вот за столько лет путешествий привыкает просто к постоянному движению. И приезжаешь и не знаешь, что делать. Вот реально, вот организм просит, чтобы ты ехал дальше. Поэтому у меня такое настроение всегда, чуваши. Вот. А так можно и удаленно. Так что, Александр, все нормально. Вот Татьяна, здравствуйте. Курали, тоже большой привет. Вспоминаю вас часто, фотографии смотрю. Когда-нибудь еще приеду или вы приезжайте на Алтай уже. Казахстан, как фанат? Хорошо, Казахстан, отлично вообще. Столько друзей там в каждом населенном пункте почти друзья остались, поэтому замечательно вообще Казахстан. Вообще все страны из Средней Азии у меня очень запомнились людьми, природой, степями. Баню строить пока не знаю, Александр, там в бане это, а потом. Сейчас вначале дом надо поставить. Мыться там, если что, есть где, кому пойти, по крайней мере. Так что главное сейчас дом поставить. Ну, Константин Арсентьев. Ну да, Чувашии много народу. Места, ну, природы такой прям нет. Не найти, как на Алтае, по крайней мере. Я люблю чувашскую природу, но все-таки деревня на деревне стоит. Вот. Ну, можно найти места хорошие, конечно, я ничего не говорю. Вот. Чувашская природа для меня всегда будет родная, такая приятная сердцу, поля, овраги, леса, пушки леса такие. Но лесов уже таких серьезных мало осталось, к сожалению. Посадки в основном, если брать верховую Чувашию, по крайней мере. Александр, Александрин, Роман, привет. Ну да, 4 метра, сруб, конечно, будет меньше, где-то 3,80, 3,70 длиной. Вот. Бревна не тонкие, это просто вот на этом видео, там самое начало моих заготовок, они там немножко тонковатые, а потом у меня пошли уже по длине, ой, потолще. Вот, но я буду еще утеплять, может быть, снутри досками, то есть прокладку какую-нибудь, либо мох, либо еще что-нибудь найду. Вот, поэтому помимо сруба еще будет какое-нибудь утепление, поэтому я думаю, нормально все будет. И уже подгонять их буду. Бревна не все не прямые, есть кривоватые, их надо будет выпрямлять, то есть вот, кантовать все. Поэтому у меня еще интересного много впереди. А бревна, я думаю, подойдет нормально все. Будут, конечно, некоторые тоненькие бревна, то есть друг на друг класть вначале толстая, тонкая, ну, по этой схеме. Вот. Поэтому я думаю, будет все хорошо. О, Литва, привет. Как-нибудь обязательно приедем к вам. Что-то мне в Прибалтику очень сильно хочется. В Латвию, Литва, Эстонию поездить. По деревням латышским, литовским. Интересно очень. Ну, я уже отвечал, Гипси Стайл. Вот, пока я не купил ее, пока она не моя еще. Но потом будет моя уже. Сейчас она у друзей. Как бы.
Латвии привет. Ну вот планирую когда-нибудь в Европу, планируем точнее. Вот. Прытков, привет, Алексей. Ален. Ну, чем обрабатывать, я еще не знаю. Пока об этом я не думал. Вообще, стоит ли ее чем-то обрабатывать, потому что там, где я строю, природа, климат довольно суровый в плане холодов. Вот, поэтому, ну, по крайней мере, не будет таких проблем, как на наших равнинах, например, в наших умеренном там климате. Тем более, эта лиственница, она, как, насколько я понимаю, она стойкая к этому. Вот, поэтому обрабатывать я, наверное, пока еще, ну, не знаю, чем, может, посоветуйте, чем там лиственницу можно утеплять, ой, обрабатывать. Но кто строит, они, по-моему, ничем не обрабатывают ее. Александрин. Да нет, внутри тоже утепляют. Просто главное не утеплять не какими-то химическими, ненатуральными, синтетическими вещами, а если утеплять все натуральным, то я думаю, вполне нормально будет все. Сейми, велосипеды в Чебоксарах, вот, но поездки планируем. Конечно, я вообще думаю, может заняться, проводить летом на Алтае велотуры, то есть те, кто хотят, могут приехать. И им вместе со мной уже, например, с Бийска, там, с Горно-Алтайска можно вместе уже отправляться вверх, потому что Алтай я еще сам пока немного видел, поэтому хочется тоже на велосипеде там проехать. Вот. Хозяин Навального, ну, утепляют не только снаружи, снутри тоже утепляют, по крайней мере на Алтае, поэтому я не знаю, как можно быть таким радикальным в этом плане утверждать, но там утепляют и изнутри тоже обшивают досками и между бревен и досками какой-нибудь утеплитель, кто-то даже картон туда засовывает. Игорь Соседов, да, смотрел эту про купольные дома тоже. Интересно, очень много технологий. Но я, наверное, буду просто с рук все равно. Обычный, стандартный, ничего придумывать такого не буду. Вот. Хорошо, Леон. Спасибо. Спасибо. Когда-нибудь приедем обязательно. И тоже приезжайте. Дед 51. Конечно, будет и собака, и лошадь, и овечка, и коровка. Ну, пока я не знаю, надо с чего-то будет начать. Вот. Пока я не знаю, надо по чуть-чуть пробовать начинать. Вот. Да, Саша Алексеев, лиственница, она хорошо держит влагу. Вот, поэтому из листвяка очень хорошо. В наших краях нет лиственницы. Жалко. Ну, хозяин, я не знаю, посмотрим Навального. Посмотрим, как точки росы. Просто мы уже жили в домике, где изнутри они изнутри обшиты, утеплены, то есть никакой проблемы там не было в плане точки росы, где накапливается влага. В принципе, вроде все нормально. Медведи есть, но сейчас они уже, ну, может, просыпаться начинают. Вот, ну, наверное, их уже многих перестреляли медведей, бедных мишек. Вот. Не, конденсата нет, Игорь, там нормально. Константин Арсентьев. Какой велосипед? У меня один он, и я думаю, на всю жизнь он у меня будет, мой GT, Transeo, Check Travel, как его называют. Вот. Велосипеда не буду, никаких новых. Зачем они? У меня он замечательный, я из него уже сделал конфетку. Вот. Все под себя уже подогнано, поэтому никакого велосипеда я не нужен.
Не нужно менять. Зачем? Это как он друг на всю жизнь уже. А если покупать новое, это уже у кого-то шиза может постоянно менять велосипеды и что-то новое пробовать. Они в целом все одинаковые. Если только ноги менять, надо ноги качать. Вот, а велик хороший. Конечно, разные есть, для разных нужд велосипеды, там, подвеса, там, всякое разное. Но мой велосипед лично меня во всем устраивает. Даунхиллом я не занимаюсь, еще другими вещами. И под мои задачи он полностью подходит. Ну, а Лен, посмотри, посмотри, Акташ всего. Вот, короче, в тех краях недалеко. До границы с Казахстаном это недалеко, но там дороги нет. То есть, если ехать через Казахстан, это придется через Алтайский край ехать. Там же напрямую, по-моему, нельзя попасть в Республику Алтай, если насколько я знаю. Вот. Поэтому надо через Алтайский край все крюкан делать. Это, конечно, плохо. Евгений, привет, она здесь. Вот, я тебе покажу ее. Вот. Рада вас видеть, слышать. Правда, не можем, но вот и вы нас можете услышать. Надеюсь, меня слышно. Тоже можете вопросы задавать. Давно мы не виделись, давно эфир не проводили, поэтому так даже радостно немножко такое состояние. Мы просто живем без интернета, это, конечно, очень здорово. Всем рекомендуем, кстати, такая хорошая перезарядка мозга, потому что начинаешь больше читать, больше общаться с людьми вживую. Но когда есть возможность в интернет выйти, конечно, нужно пользоваться, конечно, возможностью. Если будут вопросы ко мне, я тоже отвечу. Да, наверное, больше. Да, продолжим отвечать. На жизнь зарабатывать, как думаешь? Ну, я хочу зарабатывать своим хозяйством. То есть, вот у меня сейчас цель построить дом, уже начать свое хозяйство понемножечку, там вначале для своего пропитания, а потом уже может получится какое-нибудь фермерство сделать. Вот, поэтому у меня вот эта мечта такая сильная. Вот, и дай бог все пойдет и будет хорошо. Чебоксарам привет. Алексей Прытков. Да, со звуком, конечно, у меня микрофона хорошего нет, чтобы все там записывать. Хруст снега, звук топора. Но постараюсь в следующей уже серии сделать это. В Чебоксары не знаю когда, честно. Хочется и летом побывать, но вот не знаю, когда поедем. Может и летом. Мы такие непредсказуемые, что можем появиться быстро, сами того не ожидая. Всеми хорошо, спасибо. В Белоруссии вроде есть тоже, в Латвии. Ну, найдем, это не проблема. Кого найти. Даже если никого не найдем, то можно и в палатке пожить. Вот, поэтому хорошо, как-нибудь приедем. Артем Манченко, спасибо тебе большое за совет. Это я знаю, это уже мы проходили 100 раз. Слушать советы чьи-то я никогда не слушаю. Ну, конечно, слушаю, но уже думаю сам, как все сделать. Слушаю свое сердце. Вот, спасибо тебе, Артем. Вот, тебе тоже всего хорошего. GT, да, хороший, конечно, велик. Велики, они, в принципе, все хорошие. Главное, чтобы рама была нормальная. Остальное все можно прикрутить, открутить. Вот. Ну, Рома, Александрин, посмотрим, хорошо. Проконсультируемся еще. Это понятно, что конденсат идет, но вроде как люди строят и вроде нормально, без проблем. Не жалуются, по крайней мере. Я не слышал от них такого. Это вот сейчас только от вас услышал. Потому что в Чувашии может быть такое есть. Потому что влажность у нас, возможно, побольше. Невозможно, а влажность у нас просто сама по себе больше. Здесь поменьше ее. Ну, Александр, не знаю, посмотрим как. Не могу сказать. Можно всегда
хозяйством, для себя, по крайней мере, точно. Донатил куда-то поставил, говорят, а ссылку не дал. А что, не получается, да, заходить, ребят? Сейчас, ребята, 5 секунд. Не знаю, может сейчас должно получиться. Звук тихий, да? Ну, блин, я не знаю, что делать. Ребят, просто сам ноутбук, наверное, тихо так записывает. Спасибо большое, очень приятно слышать. Настя счастливая. Настя всегда счастливая была, не только с Никитой. Никита просто счастливее просто стала немножко. У нас тут, конечно, много чего меняется в жизни. Вот, например, сейчас мы в Барнауле, а так мы в разных городах бываем. Самый популярный вопрос у меня сейчас: где ты, в каком городе, в какой точке страны находишься? Вот, ну, сейчас в Барнауле, конечно. Так, сейчас. Так, сейчас я... Так, вопросы сейчас, ребят. Где вы живете? Да, мы сейчас у друзей в Барнауле. Вот. Ты хотел кругосветку на велике. Будет еще все впереди, ребят, я думаю. Поэтому нормально, кругосветку сделаем еще. Вдвоем, может быть, втроем. Велик, ну, надеюсь, не заржавеет, хотя у него грязь до сих пор осенняя еще. На нем еще не помыли, как уехали. Вот. Да, влажности дома особо и не будет там. Вот, спички нормально. Не замечаю, по крайней мере, там влажности. Посмотрим. Если что, все равно у меня будет всегда возможность переделать его. Москва, Сочи. Вы, может, кто-то и найдется. Хорошо, Игорь Соседов. Но я не читаем. Александрин. Шевчук. Ну, путешествие, что, хозяйство можно продать, заколоть, по крайней мере, еще что-нибудь сделать, если уж так нужно сильно. Вот. Ну, мы живем на воздухе, Александр, на воздухе, в воде. Вот. Работаем мы на себя. Я в лесу. Вот, поэтому вот так вот и трудимся. Труд. Вот-вот. Мох точно, это септик, виски, мои друзья.
Поэтому с шелком никаких, я думаю, проблем не будет в этом. Настю не слышно, говорят. Не знаю когда, Евгений. Не знаю когда. Когда-нибудь. Ну, когда-нибудь. Давай, Никита, приезжай на Алтай летом. Веселые сердечки. Главу, конечно, я все сам делал. А кто такой Слободчиков, я не знаю, честно. Но надеюсь, он хороший парень. Я не знаю, кто это такой, честно. То есть, Евгений Витраченко, Подпивасик. Да, конечно. Ну, если только старые мои пересматривать. Сейчас есть и новые путешественники едут. Можно их посмотреть. Мои тоже когда-нибудь будут. Евгений, не переживай. Давай, Никита, приезжай, мы ждем. Можешь и сейчас прям приезжать. Снег уже сходит потихоньку, по асфальту уже нормально. Можно ехать. Да, со звуком у меня, походу, наверное, и проблема. Не знаю. Знаю, когда, Евгений. Знаю, когда. Да, что-то со звуком проблема. Наверное, вот так вот надо записывать. Настя, тебе сюда придется подвинуться. Все, ребят, извините, что со звуком такая запоруха. Сейчас вот нормально, наверное, да? Когда я чуть-чуть просто подвинул. Игорь, привет. Рубцовску, привет. О, вообще здорово. Давай, заезжай, конечно, Игорь. Ждем. А чё, давай из Рубцовска прям на своим ходом. Мгм. Так, а вот, ребят, я сейчас добавил про донат, кто говорил, вот это, которая в углу, вот эта штучка торчит. Я добавил сейчас ссылку внизу. Она должна, наверное, появиться. Вот, можете поддержать, кто хочет. Будем благодарны. Валерий, хорошо, море не буду, тут озер хватает, нормально. О, уже 1 апреля стартуешь на Алтай. Вот ты молодец, Никита. Вот хорошо. Сколько стоит дом? Я не знаю, сколько он выйдет в итоге. Сейчас, сейчас пока он нисколько, только трудозатраты, самое главное. А выйдет я не знаю сколько.
То есть примерно, если брать материалом, что мне там нужно? А, самое... Так, это кирпичи нужны будут для печки огнеупорные. Ой, это хорошо держащий огонь. Вот. Покрытие крыши, наверное, хочу все-таки профлистом, профлистом их покрывать. Вот, а там по мелочи, там стекло нужно еще, стекла на окна. Плюс я хочу солнечные панели поставить с этим, с аккумулятором. Вот. Кое-какие инструменты нужны, конечно, там гвозди, вот эти все вещи. Вот. Ну вот, сколько надо на дом, спрашиваете. Вот, наверное, 1050, может быть, где-то так выйдет. Пока тяжело говорить, но как минимум это, наверное, столько уйдет. Это немного, конечно, потому что кто-то вбухивается гораздо больше, но, наверное, 1050, может быть, даже больше требуется. Пока я вот так по счет материалов не узнавал. Вот. Ну сейчас я попробую. Я что-то... Сейчас, ребят. Как мою ссылку скинуть? Сейчас, ребят. Так, ребят. Вот, я вроде поменял. Теперь можно, наверное, задонатить, скорее всего. Сложно как-то это все для меня. Тяжело. Вот. Блин, не слышно, я не знаю, на гребне жизни, Женек, что делать. Сейчас как слышно. Вот. Какие инструменты нужны, конечно, там гвозди, вещи. Вот. Ну вот, сколько надо на дом, спрашивается. Наверное, 1050, может быть. Это так мне пока тяжело говорить, но как минимум это надо штуку идет. Так, сейчас. Блин, ребята, я не знаю. Слышно сейчас, ребят? Слышно? Я не знаю просто. Станислав, привет.
Пилу как затачиваешь? Пилу никак не затачиваю, пока она еще у меня целая. То есть потом вот придет время, буду ее затачивать этим обычным камнем. Ну как камнем, наждачным камнем. Вот. Буду ее затачивать. А так он нормально держится, пилит. Вполне вообще даже не тупится. Артем Манченко. Ну это да, хороший способ. Ну вообще такой дешево и сердито, как говорится. Баннером потом ее можно мхом, ну, баннер, а потом сверху мох еще сделать. Много вариантов, конечно. Можно так сделать. Тоже. А звук просто там, я не знаю, фильтр какой-то стоит, походу, он что-то. Вот я не знаю. Вроде все посмотрел. 50 тысяч месячная зарплата. Это где так? Сейчас опять с ссылкой проблема. А вот. Сейчас, ребят. Все, ребят, я поменял ссылку на донат. Сейчас она должна нормальная быть. Хорошо буду вот так вот говорить поближе к микрофону. Теперь надо-то. Я тоже надо. Если вопрос будет, я послушаю, посмотрю. Немного, конечно. Потому что кто будет делать? Я не знаю. Вот. Да, Женя Ефимов, кстати, я чуть-чуть схуднул в путешествии, я всегда немножко был такой упитанный, потому что движение, свежий воздух тоже. А сейчас все равно режим питания не такой, двигаюсь не так много. Как, ну, тоже двигаюсь, конечно, в лесу, но получается кушать не так много. Особо бывает время и кушать нечего сильно. Ну как нечего, это так. Процедура голодать иногда тоже нужно. Дом с какого материала? Ну вот все сруба, из дерева, из лиственницы. Вот. Рашид Савкаев, привет. Дома от селений подъездной путь нам где-то до трассы идти примерно километр до трассы. Вот, а ближайший населенный пункт в 22 километрах. Надо вниз съехать. Вот. Примерно вот так вот. И связь получается тоже, чтобы выйти в интернет, надо 22 километра проехать. Но мы сейчас внизу, в Алтайском крае, но мы тоже слышали, что Алтайский край, Республику Алтай затапливает. Но у нас там наверху это не грозит, потому что у нас высота 2000 метров высоко и не в ущелье. То есть это как высокогорная долина получается. Вот, нам это не грозит. То есть у нас стоков таких нет. У нас от нас столько все реки начинаются. Степан, привет, спасибо тебе большое. Дай бог, конечно, чтобы меньше сложностей было, но для нас это не сложности, всякое разное. Вот. Я эту бюрократию не сильно люблю. Ну, вообще, как бы, это бумажная вот эта вся фигня. То, что мне от жизни нужно, я, в принципе, это стараюсь к этому идти. Вот. Сейчас вот это построить дом, иметь свой дом, потому что так негде особо жить. Ну как особо, все равно часто по гостям куда-то. Но хочется, чтобы к нам в гости приезжали люди, поэтому дай бог построим все. Хорошо будет. Не, Роман Фатыхов не один, все с Настей, все никуда она не денется от меня, я никуда не денусь, поэтому все хорошо. До населенного пункта 22 километра ехать. 22. Вот.
до ближайшего, это до Акташа. Ну, Валерий, понятно, если ты где-то покупаешь ну, стройматериал, то, конечно, это выйдет денежка. А я как бы сам все своими руками делаю. И бревна, и доски буду своими руками делать. Ну, как на пилораме сам. Благо есть у друзей пилорама. Поэтому попытаюсь уложиться. То есть все максимально своими руками у меня будет. Электроэнергия. О, Артем Ман, спасибо большое. Спасибо, наконец-то получилось сделать донат. Спасибо огромное. Электроэнергия от солнечных панелек у нас будет. Сейчас нет пока. Сейчас мы там, где живем, у друзей, у них есть электрогенератор бензиновый, тырчик. Вот. Поэтому у нас будет электроэнергия, вот мы хотим от этого. Ничего не затопит, Павел, все хорошо будет. Не переживай. Вот. За вырубки ли он? Конечно, наказывают кого-то. Но если все грамотно, правильно делать, то все нормально будет. И знать, что рубишь, во-первых, не просто сплошняком все, а так, чтобы не было никаких последствий для природы. Вот. Поэтому вот так вот. Веселые сердечки. Ну, так вот успеваю, конечно. Серии уже были давно, путешествия, поэтому вот так вот. Да надо все успевать за свою жизнь. Я уже не знаю, у меня такое отношение к жизни, что я не хочу вот просто так просиживать. Хочу сделать что-то полезное для себя, для людей. Вот, уж чему-то новому учиться. Мне кажется, вот это в жизни одно из самых главных, потому что это всегда заниматься одним делом, от этого устаешь, просто жить устаешь, интерес в жизни пропадает. Вот, поэтому, конечно, хочется учиться всегда чему-то новому. Нет, Улаган не ближе, Улаган, он подальше, километров 40, а Акташ где-то 20 от нас. Поэтому окна нет, наверное, не пластик, окна сам буду делать, закажу стекла, вот, и буду сам, наверное, делать. Но если будет возможность, конечно, можно и поставить пластик, но это не принципиально. Самое главное, чтобы окно не продувало сделать. Вот, поэтому пластик не обязательно. Ну, Павел, спасибо, ты тоже молодец. Александр, спасибо, спасибо. О, Женька, нового путешествия пока нет, сейчас проект Дом. Ну, вообще я воспринимаю жизнь как одно большое путешествие, Женек. Вот, сам знаешь, и поэтому для меня это такое же путешествие в строительство. Вот, а так Дом, рассказывай тоже, как у тебя у самого дела. Семье привет твоей. Землю пока не купил, землю потом, дай бог, получится взять в аренду, а так пока подарили, можно сказать. Вот, Женя Ефимов, привет тебе. Так что, ребят, рассказывайте сами, как у вас дела, что нового в гражданской жизни. Валерий, ну да, надо будет делать зазоры, конечно, с учетом всего этого.
деревянный дом постоянно надо будет где-то латать, что-то делать. Это, конечно, это так. Вот. Над окнами надо будет промежутки оставить, там, сантиметров 9, там, 10, кто-то говорит. Вот. Поэтому надо будет вот так вот строить, с промежутками. Ну, дед, время, конечно, быстро летит. Ну ничего, приезжай в гости, поживешь. Почему была мечта-то? Поживешь еще? Ну, Евгений Гладков, привет. Чертакованная, конечно, могла бы помочь. Кстати, спасибо за предложение. Может, и возьму. Завтра мы как раз уезжаем из Барнаула. Вот, может быть, позвоню. Вот. Ну, спасибо большое. АВД Казахстану привет тоже. Большое. Вот. Настя тебя тут просит показаться. Привет, я на месте. Все нормально. Хорошо, буду беречь. До школы далеко, конечно, но учителям не знаю пока. Если предложит, то, наверное. Акташ там недалеко, до 22 километров от Акташа живет. Хорошо, башкирский сот. Не буду, конечно, главное, чтобы пупок тоже не развязался. Лиственница, она довольно-таки тяжелая в работе, поэтому, конечно, буду беречь здоровье. Вот. Главное, чтобы с радостью работалось, трудилось, остальное нормально было все. Вот. Нет, Акташ, нет. Айрыташ, Акташ, белый камень, недалеко от него. Спасибо, Татьяна. Татьяна, спасибо. Мы тоже рады, скучаем по вашим комментариям. Вот. Уже как родственники наши, только которых мы не видели еще вживую, виртуальные такие родственники контактские. Нет, такая жизнь не надоела, конечно. Она разная вообще-то. То есть, конечно, зимой в тайге, ну, то есть здесь тайга буквально была. Было не просто мне сначала. Потом привыкли, нормально стало, хорошо. Воздух, главное, тут очень хороший, свежий. Ну, не здесь, а в горах. Здесь, конечно, тоже хороший. Там еще лучше. Вода там шикарная. Когда вот это все понимаешь, это восполняет все, что ничего не хватает. Вот. Интернета, правда, нет. Ну, до интернета 22 километра, до 3G хотя бы. А Wi-Fi вообще в Горном Алтае мы еще ни у кого даже не видели. Наверное, есть у кого-то. Мы сейчас в Алтайском крае, вот пока есть интернет, есть возможность пообщаться. А так, ну, очень много, вот у меня в быту много всего придумывается, например, готовим мы постоянно только на огне, на обычном очаге, то есть на печке. Много придумываем блюд интересных, пытаюсь как-то разнообразить рацион, ну, правда, все равно похудел. Правда, не от еды, наверное.
остальных путешествий. Все хорошо. Ну, иногда, конечно, скучаю по каким-нибудь там благам цивилизации, но благо есть друзья, к которым можно приехать иногда, почувствовать вкус победы и снова вернуться к тайне. Так что все хорошо. Мгм. Так, Александр Ра спрашивает, где можно посмотреть Перу, половину моего кочевья. Ну, эту половину кочевья можно посмотреть только на фотографиях, потому что я не снимал тогда. Вот начал я как раз только с Китая, к сожалению, снимать. Поэтому, Александр, уж извиняй. Я сам жалею, конечно, что не снимал, но не было возможности просто тогда снимать. Вот. Поэтому вот так вот пока. Фотки можно, кстати, посмотреть-то на этом ВКонтакте, если что. Ну, фотки, наверное, не так интересно смотреть. Ну, хотя почему бы нет, под музыку можно нормально смотреть. Почем у нас дрова? А, дрова там в основном все выписывают, потому что лес есть, выписывают. Я пока не знаю, не сталкивался с этим. Вот дом когда построю, уже посмотрим. Потом планы есть куда-нибудь ехать, Роман Фатыхов. Ну, посмотрим, есть планы. Говорю, мы же Большой Восток, этот, западное кочевье уже планировали. Вот. Но пока посидим еще, дом хочу построить. Чтобы было место, куда хотелось мне вернуться. Ну, конечно, это всегда Чувашия будет тоже, но хочется свой дом. Вот здесь есть возможность строить просто. Вот. В Чувашии пока нет возможности, поэтому вот так вот. Поэтому будем рады, если вы нам тоже поможете, поддержите чуть-чуть в стройматериалах, чуть-чуть. Поэтому Я тут. Меня, ребят, слышно нормально или как-то по-другому, может быть, сесть, встать? Ну, если слышно, то все, ладно, расскажу. Я жила в Новосибирске, ну, познакомились-то мы не в Акташе, мы в Акташе, ну, точнее, вот на перевале, как раз где сейчас будем жить, там мы там встретились первый раз. А познакомились мы в Новосибирске, виртуально, как по телефону. Я работала на радио, написала про него, про Никиту репортаж, позвонила ему. Вот. Так и не встретились тогда. Потом он уехал в Юго-Восточную Азию, начали там переписываться, и все. Так вот. И пришлось приехать на Алтай, чтобы увидеться воочию, живую. Вот, и увиделись. Все хорошо было в Новосибирске. Сейчас там город стоит, процветает. Вот сейчас, правда, в Барнауле. В Барнаул мы поехали вместе уже, когда пришло время отправиться в путешествие. Вот. В Барнауле у меня оказался велосипед. ну, Андрей Романов, спасибо. Спасибо Спасибо большое. большое. Вот и отсюда мы уже отправились дальше путешествие заканчивать Большое Восточное кочевье с Никитой. Я, правда, сначала не хотела, думала, это его путешествие, нужно, чтобы он один закончил, но все получилось. Проехали. Это было хорошее испытание для нас. Всем советую, кстати, всем парам какое-нибудь подобное испытание провести, потому что сразу хорошо узнаешь человека в дороге, особенно на начальном этапе, когда еще бабочки в голове, в животе. Вот путешествие очень сильно показывает. Плохо слышно меня, да? Да, не знаю, это же, видимо, у меня голос совсем по-другому устроен, тембр может быть другой. Ну, Никит, наверное, хорошо слышно. Леон, спасибо, Леон, большое. Спасибо огромное вам. Приезжайте в гости, конечно, обязательно. Вот. Ну, почему Настю не слышно, даже не знаю. А, тут вообще микрофон у ноутбука, я не знаю. Вот здесь, по-моему. Да? Вообще ужас. Солнечный... Леон, привет, спасибо тебе. Платонову тоже привет передавай. Дома потом свадьба. Женись на ней. Да, свадьба это такая вещь, что нам она и не нужна, в принципе, свадьба. Это как какой-то ритуал, как бюрократия какая-то. Конечно, когда-нибудь будет, ну,
Мы относимся просто к этому так попроще. Вот. Коммуни... Синицын Александр, коммуникаций там нет, связи нет, электричества нет, то есть все самому. Вот. Солнечные батареи будут, мне кажется, не кажется, они сейчас уже не такие дорогие, уже нормально все. Вот, смотря какой объем тоже, но и то это уже недорого. То есть зато это самое главное, энергия, которую ты получаешь через солнце, ни у кого ничего не просишь, солнце дарит тебе его. Это же здорово. Вот. Не, генератор не будем, бензинового я точно не буду делать, брать. Зачем он нужен? Я не хочу, чтобы был бензин, дизель какой-нибудь, только натуральная природная вот энергия, получаемая из природы. Это то есть солнце возобновляемое все, неиссякаемое. Сейчас меня нормально-то слышно, нет? Да, вот такая засада, конечно, с этим. Коммуни... Синицын Александр, коммуникаций там нет, связи нет, электричества нет, то есть все самому. Вот. Солнечные батареи будут, мне кажется, не кажется, вроде нормально слышно, да. Ну да, Александр, конечно, тяжеловато. Тяжеловато без всего этого, живя в каком-нибудь селе, в каком-нибудь даже в городе люди живут без всего этого. Вот, а живя как бы в тайге, ты понимаешь, что тут ни газа, ничего не будет, и поэтому ты уже настраиваешься. Вот. Воспринимаешь это нормально, потому что у людей вон, в городах нету газа, ни воды даже нет, ни водопровода иногда. Да, мне на ноутбук надо, конечно, этот микрофон не встроенный, а внешний. Почему-то звук вообще плохо записывается. Вот, что вам еще рассказать? Я даже не знаю. В принципе, все в таком стандартном режиме говорю. Если только про материалы рассказать, да что про них рассказывать. Все, в принципе, я рассказал. Сергей, нет, строю я один. Только один строю, никто мне не помогает. И я не хочу, чтобы, в принципе, мне кто-то помогал в плане физической силы. Я хочу, вот мне интересно именно вот самому построить дом. Вот. Поэтому никто мне не помогает. Ну, я и не прошу. Вот только если кто-то финансово мне, конечно, буду рад, если кто-то поддержит. Вот. А так, сила, в принципе, мне не нужна, мне собственной хватает. Ну, система аккумуляторов, понятно, аккумулятор нужен. Все будет, Александр, без проблем. Я думаю, нормально. Ветрогенератор ли он? Э, ветра тут, там, где мы строим, не так много. Вот, поэтому я тоже про ветра думал, но солнце у нас много, поэтому надо солнце нам. О, Севкаев, Рашид, спасибо большое. Спасибо. Вот. 65 тысяч, ну ты, по-моему, Александрин, что-то загнул слишком. Я не знаю, э, какую посмотрел этот солнечную панель, наверное, она площадью там 10 на 10 метров. Вот. Мне такую не надо. Ориентиры какие? Ориентиры, база погранзастава, 2 километра.
Спасибо, Страйфер. Спасибо огромное тебе за поддержку. Признательный очень. Приезжай в гости к нам на Алтай. Дом, надеюсь, скоро будет готов такими темпами. Вот. Но это, конечно, все от меня зависит, от моих рук. Вот, потому что это ж не бригады я строю, а сам. Самое главное, чтобы было вдохновение на все это. Без вдохновения в жизни вообще никуда. Везде надо искать. Даже чтобы фильм сделать, вот этот фильм, который Сильвия, наверное, больше недели делал. Вот материал отснял, и вот я не знал вообще, как ее сделать. Ну, постарался сделать с душой ее, то есть без всякой попсы. Конечно, не обо всем я там рассказываю, кому хотелось бы побольше подробностей. Но будут еще другие фильмы, там буду про другое рассказывать. Да, Александр, конечно. И самое главное, чтобы не было дырок никаких. Вот. И печка хорошая, которая бы держала не буржуйка, потому что вот мы сейчас недавно пожили в одной деревне с буржуйкой, это вообще ужас, потому что ее постоянно подтапливать надо, она, да, по 3, по 4 раза даже, наверное. Благо хорошо, что дрова сухие, их легко растапливать, а вот если бы сырые дрова еще мучиться постоянно с растопкой, это было бы тяжеловато. Вот. Да, Леоны, вы вообще интересные. Хаски. Вот. Ну, не знаю, Александрин, Рома. Посмотрим, я еще не смотрел по цене. Комплект контроллера. Ну, что-то ты загнул, все равно 65 тысяч. Там какая-то крутая, наверное. Должна подешевле. Но даже если так, то не знаю. Должна подешевле уже быть. О, Андрей Романов, привет. Западная Кочевья. В Чувашию, может быть, даже и летом приедем. Я говорю, мы уже вот говорили, тут рассказывали, что мы как ветер сегодня здесь, можем быть завтра там. Как клюнет, как говорится, петух. Вот. Поэтому в Чувашию хочется, конечно, лето хочется посмотреть, там Насте показать. Она только осеннюю Чувашу видела. Поэтому, вот, может быть, приедем. А в европейской западной кочеве тоже пока хочется построить дом. Дай бог, что все к этому располагало. О, Сергей, здорово. Шарымов. Ульяновску, привет. Как я дошел до этого? Для того, что я начал строить дом. Ну, говорю, во-первых, у меня нету своего жилья, то есть мне некуда жить. Сейчас тем более, ладно, когда я один, сейчас у меня появилась Настя. Вот, дай бог, потом еще кто-нибудь появится. Вот, поэтому нужно свое жилье. Вот, и я начал сейчас строить свой дом. Вот, поэтому к этому и пришел. Все-таки начал к этому вот и пришел вот именно из-за этого. В путешествиях все устаешь тоже постоянно по гостям, хочется свой дом, тем более много домов видел, много у кого был в гостях, у людей, которые разные абсолютно дома, и все-таки я понял, что хочу вот свою семью, свой дом. Вот к этому и пришел. Синицын. Вот он молодец тоже от фундамента до крыши. Кстати, по счет фундамента, вот я не знаю, как его делать. Наверное, я буду либо на камнях его ставить, то есть я не буду там заморачиваться, как бетон заливать, еще что-то делать. Либо на какие-нибудь пеньки его ставить. Ну, наверное, может, на камни буду ставить его. Заморачиваться я там сильно с этим не буду. Вот. Поэтому фундамент у меня такой. О, салам. Горинич. Салам. Да, Синицын, все правильно говоришь. О, Руслан Губанов. Ты не барнаульский? Барнаул же. На что живем? На воздухе живем. На воздухе, в воде. Вот. На чистом главное. Вот. На это и живем. Как и все биологические организмы. Вот.
Горыныч, конечно, приезжай. Приезжай без проблем. Если что, пиши, где там координаты, все тебе скинем. Прямо сейчас можешь в любое время приезжать. Вот. Леон, хорошо, будем, ну, заливать, но пока нового ничего нет, я еще не начал строительство, поэтому я не знаю, может через месяц это будет. Постараюсь, там ведь интернета выложить негде. Мы вот, у нас возможность только выложить либо в Бийске, либо в Барнауле. А, потому что там нету интернета, Wi-Fi нигде не найдешь. Вот. Поэтому вот так не часто будут. Женя, Горыныч. Какой Женя? Что-то я этот не узнаю. Женя. Честно, прости, Женя. Я это, людей вот много у меня уже в голове, я не могу вот так вот определить. Да, конечно, я понял тебя, Руслан. Здорово. Вот мы сейчас в Барнауле как раз. Потом как-нибудь в гости зайдем, не знаю когда. Вот, Евгений Владимировне привет передавай. А, привет, Жень. Жень, узнал тебя. Стройка занимаемся. Строительного. Приезжай, конечно, обязательно. Подскажешь мне как раз, что там, как в строительстве. Материалы свои. Да, что использовать. Вот, поэтому приезжай, Женя. Да, приезжай на Алтай, конечно. Ну смотри, сам выбирай. И в Керчь на раскопки тоже хорошо. Керчь мне тоже нравится, этот город. Я бы туда тоже съездил. Много котов там, кошек живут. Это рай кошатника, наверное. Евгений, ну, разные, не разные, не знаю, на что и на чем. Нужно не на что жить, а зачем жить. Самый главный вопрос. Нужно жить зачем-то, а не на что. То есть, если у тебя ничего нет, значит ты не живешь? Ну, Сергей, проекта такого нет, я ничего вообще не рисовал. У меня вот есть сруб, говорю, бревна 4 на 4, и мне из этого надо сделать дом, в общем. Вот. Проекта такого нет, тут сильно проекта и не нужен. Что, у меня же не девятиэтажная панелька там. Вот. Будет 4 на 4, будет одна как бы большая комната, но я хочу спальные места сделать как бы второй ярус, чтобы у меня был. Не двухэтажный дом будет, но будет повыше, чем обычные домики, потолок. Вот. Примерно вот так вот. Зачем дом? Ты же кочевник. Да, юрта, конечно, классная вещь, бесспорно, но дом тоже хочется. Можно дом в одном месте, потом в другом построить. Тоже как юрта будет. Давай, Яриныч, Женька, приезжай, прокачаем. Вот. Ну, добровольцем классно, конечно. Классно. Я тоже у нас мечта, наверное, тоже на археологических раскопках побывать. Вот. Интересно, наверное. В экспедиции какой-нибудь. О, Катя, привет. Спасибо большое. У тебя Настя на лбу волк бегает. Ну да, кирпичный дом, конечно, надо ставить на фундамент, потому что тяжело ему будет. Просто грунт, конечно. Там надо уже все. Все это. О, Леонида, Саван, Наван. Да, приезжай, Женька. Мы тебя ждем. Говорю, в любое время здесь можно. Приезжай. Тут тайга такая, здоровая вообще. Запах прекрасный.
тут само нахождение там просто оздоравливает, не то чтобы там пить воду. Вот. Само нахождение вообще прекрасное. Валентин замечательно живет. Он ногу обжег недавно, ходил, хромал. Вот. А так замечательно живет. Чертежи Михаил Фидас. Чертежи могу нарисовать, что-нибудь придумать. Ну, вот так вот. Пока ничего нет. Ну, это ссылка есть внизу, Женя. Там ссылка на донатинг. Донат алерт называется. Можешь там нажать на нее, ссылку добавить в браузер и там задонать. Я сам не делал пока, но это волк побежит. Вот. Ну я надеюсь, нормально нас слышно. Что-то я переживаю, что не получится видео. Да должно получиться. Сейчас уже звук вроде не жалуется никто. Леонидас, да, там высота 2000 метров, снег тает позже. В июне может снег пойти вечером, в летом. Вот. Поэтому там прохладно, конечно, чем на равнине, чем вот здесь тут, сидя в Барнауле. Но от этого природа не становится плохой. Мне тоже прохлада нравится, я люблю свежесть. Хочется иногда на морях, конечно, побывать, где-то на жаре. Вон нам в Крым хочется. Настя, кстати, море ни разу не видела, ее надо свозить на море, какой-нибудь океан. Вот. Вот. Speed of time. О, Женя, ты здесь скинул. Спасибо, Женя, большое. Спасибо. Ох, давай тебе тоже до встречи. Ждем тебя на Алтай. Приезжай. Когда в Европу? В Европу-то когда? Не знаю, вот честно, уже сколько отвечал я. В Европу в этом, может, году, во второй половине. Но это не точно. Может быть, в следующем. А если дом построю, мне, может, вообще никуда не захочется ехать. Может, захочется сидеть. Мне уже хочется такой немножко жизни. Хозяйство свое хочу. Зато мне ехать хочется в Европу. Да, вот Настя не наездилась. Так, еще вопрос, да, у тебя. А, что такое лежачие велотрайки? Лежаки, что ли, которые на руль? Или что такое велотрайки? Я не знаю, что это такое. Объясни, что это такое. Да, Татьяна Некрасова. в- Высота повыше будет и спальные места будут наверх. Я тоже считаю, что это хорошая идея. Да, Женек, тебе тоже 5. Что там народу сколько у нас? 66. Ой, хочу. Зато мне ехать хочется в Европу. Да, вот Настя не наездит. Не знаю, тут может голос твой такой, Настя. Вот. В принципе, мы на все, наверное, ответили, да, ребят? Или еще можем посидеть? Пришли. Хорошо, отправляй, посмотрим. Давай, Женька, пока, спасибо тебе большое.
Еще, наверное, полчасика посидим, в принципе, до 12. Мы так на 2 часа, в принципе, и планировали посидеть. Ну, Рашид Савкаев. А, Печное отопление, конечно. Да, тепло там, тепла, высота же небольшая будет такая, чтобы прям куда-то уходить. Это выше на метр просто и все. Вот. Да. Просто на втором ярусе как раз теплее спать будет нам, получается. Ну, соседям Святки привет, Иван. Спасибо тебе большое. Спасибо. Хорошо, вот спидов там сделаю. О, веселые сердечки. Спасибо большое. Спасибо. Макс Петухов. Э, Как готовил, что исправил из велосипеда своего. Ну, изначально он был у меня, я покупал его в каком обычном магазине российском, GT компания, ой, фирма велосипеда. То есть обычный стоковый велосипед, поменял я практически все на нем. Сидушку поменял, более мягкую, руль бабочкой самое главное сделал. Вот. Ну, сидушка бывает еще мягче, но вот это самая такая ВТБ фирма сидушки. Вот. Под себя все сделал. Ну, я не скажу, что он супер крутой, но ну, надежный, самое главное. Для меня он золотой. Столько с ним я прошел. Вот. Поэтому, он как бы ничего такого. Главное, руль бабочка удобный для путешествий. Сидушка хорошая, контактные педали. Вот. Остальное там уровня Оливио всего хватит для путешествий. Как показывает практика, не надо там диоров ставить каких-то. В Китае была проблема вообще там найти запчасти, поэтому даже, наверное, нужен средний велосипед со средними комплектующими, чтобы не было проблем их найти там. Слишком крутые можно не найти и слишком дешевые можно не найти. Вот. Поэтому надо средний. Уровня Оливио вполне хватит. И проезжает она много. То есть одной системы мне с цепью с кассеты хватает на 10 тысяч километров примерно. Но вот это у меня 11 проехала последняя. Вот, поэтому так вот. Чебоксары, Йоргас, Леонидас. Не знаю, может быть летом приедем. Летом, может быть. Ну, может и не приедем, не знаю. Как вот приспичит, захочется, может, перемен каких-нибудь приехать. Но мне надо дом сейчас строить. У меня это самая сейчас главная задача пока. А мы рядом с ними строим совсем. Недалеко, Леон. Мы тут рядом, вот именно, где мы останавливались, где я Настю там первый раз увидел. Поэтому все правильно. Конечно, общаемся. Мы же там у них и живем сейчас, пока строимся. Между делом, привет. Пока никак не порешал, пока это как бы, друзья нам помогли с землей, с деревом, вот, с землей. Поэтому с землей пока еще никак, но надеюсь, придет время, я возьму его в аренду уже. Стас Н. Чем в долине занимаются чевушманы? Как везде, наверное, в любом месте. Водку тоже везде жрут. Ребята, спойте, доната будет больше. Ну, в Чевушмане. Антонина, привет. Спасибо большое тебе. Туризмом там что в Чевушмане занимаются? Еще чем? Ну, туризмом приезжие только занимаются. Местным-то так что? Ну, спеть, Илья, Игорь, я даже не знаю, что спеть. Я вообще не певец, на самом деле.
При всех стесняюсь я петь. Не сильная черта у меня это петь. Сергей, конечно, я знаю, надо утеплять хорошо. Это залог теплого дома. Поэтому, да, и этому я постараюсь уделить много внимания утеплению пол. То есть под пол надо будет мхом либо закидывать, либо опилками. Но опилок я не знаю, откуда столько взять. Поэтому вот всего у меня еще много труда впереди, конечно. Много труда. Сергей Петров. На кого оставим? Да вдруг, может, кто-то в гости приедет, кто-то захочет пожить уединенно в лесу. Будем рады. Вот, может, ты захочешь, приезжай, если когда мы уедем. Ну, мы не знаем, когда уедем. Если я дом построю, я вообще его оставлять не захочу. Но в любом случае приезжай. Так, еще вопрос, да? Так, вопросы. Что, наверное, потихоньку будем закругляться? Или как? Вопросы еще будут, ребят? Я, наверное, в принципе, на все пока ответил, что есть. Ну, если у кого еще вопросы про велопутешествия, про велосипед, спрашивайте. У кого есть вопросы про это все. Мой опыт пока я еще не пропил. О, Сергей, теперь понял. Козульки, привет. Чувашам нашим козулькинским. Как вы там сами живете, козульки? Да я знаю, Сергей. Мгм. Скучаем по вам тоже. Козульки, по козульке. Красноярскому краю. Вы, наверное, уже там сами уже переезжать собираетесь. Как у вас там дела с этим? Сейчас приму. Сейчас посмотрю. Сейчас что-то я не вижу сообщения. Дружище. Speed of time. О, Антоха Ерошкин. Привет. В Йошкар-Оле тоже привет. Скучаем, любим. Танзиле, да, привет. Вот. Большое. О, Елена. Вам тоже привет большой. Спасибо большое за вклад. К алкоголю? Хороший вопрос. Ну, к хорошему вино люблю хорошее, домашнее. Вот так вот. А остальное я этот не люблю. Я хочу, кстати, на Алтае сделать свое вино. Либо из голубики, либо из жимолости попробовать домашнее вино. У меня мечта такая. Хочу как грузин жить. Надо, конечно, в Грузию ехать, на Кавказ, наверное. Но хочу попробовать.
переездом. Но ничего, переедете, если что хотите. Вот. А дом как? Продавать будете там в Козульке или как? Или тоже на кого-то оставите? Так, Ален, по теме путешествий, на каких дюймовых, скольки дюймовых колесах лучше ехать по Юго-Восточной Азии? Ну, значит, каких? У меня вот 28 дюйм диаметр колес. В Китае я не мог найти покрышки к ним, просто вот не мог найти. Есть только шоссейные покрышки, остальные очень тяжело нормальные полусликовые найти. Поэтому 26 самый лучший вариант для Юго-Восточной Азии, по моему опыту. Вот, потому что я не мог найти 28. Они у меня взрывались из-за обода, но я не знал это тогда. Надо было сразу обод менять. Вот. Но денег у меня тогда не было просто, я не мог денег, не хотел тратить на это. Только во Вьетнаме это пришлось сделать. Поэтому лучше 26-х ехать, конечно. А так и на 28-х можно, как повезет. Вот. Понял. Ну, лежачий велосипед. Айнур. Сергей, этот, внизу там есть в чате какой-то доллар, что ли, нарисован. Там посмотри. Вроде ее нажимаешь, и там сообщение вместе с суммой, по-моему, отправляешь. Как-то так. Вот. По счету этого велосипеда, честно, вот, Айнур, я не знаю. Э, Не знаю, я не ездил на таком велосипеде. Хотелось бы попробовать, кстати. Но вот если у тебя есть возможность, то отправляйся на нем, потому что и люди, знаю, путешествуют на них. Вот, но интересно, конечно. Хороший вопрос. Я бы сам на нем попробовал поездить на лежачем велосипеде. Там, наверное, характеристики-то совсем другие, и возможности, наверное, другие. Единственное, что по грунту на нем не поедешь нормально, только по асфальту. Это сразу понятно. О, Антон, спасибо большое. Вообще большое, огромное спасибо тебе. Вот поэтому на грунте, конечно, сложно с ним будет, это однозначно, на вот таком лежачем байке. Хотя, может, если приноровиться, я ошибаюсь, может и нормально. Нет ничего невозможного, по крайней мере. Я думаю, можно везде ездить. Ну да, Сергей, вот там у вас нормально все поставлено. Вот, так что все хорошо тогда. Какая модель между делом, какая модель седла купил, все же. Ну, я, честно говоря, тоже мучился седлом очень долго. У меня было стоковое GT седло. Я проехал на нем около сколько? В общем, где-то, наверное, 30 тысяч километров вместе с Кавказом. И я никак не мог понять. Ну, мне не с чем было сравнивать, а что-то я брать боялся. Всякие читаешь там какие-нибудь форумы, все говорят, о, мягко, не нужна сидушка. И вот я как-то приехал во Владивосток, там у меня есть друг, он мне просто подарил сидушку, потому что у него она была ненужная. Он говорит, что она будет просто так лежать. И мне подарил, а у меня уже рваная была она. Я поставил, и я понял, что она и просто идеальная для меня. Я начал намного больше проезжать километров спокойно, без натирания жопы, без того, что жопа у меня просто отваливалась. И намного больше стал проезжать, и вообще комфортнее стало. Потому что с той старой сидушкой я реально, извиняюсь за подробности, писался кровью под конец уже к Владивостоку. Просто вот она была такого спортивного вида, но обычная сидушка GT-шная, которую продают вместе с велосипедами. Вот, поэтому тебе надо подобрать под свою, как говорится, задницу. Я не могу тебе посоветовать какую, но у меня ВТБ называется такая W, Т и Б такая, B. ВТБ такая мягенькая. Ну, можешь на фотках где-то посмотреть, может она есть. Ну, ты поймешь, наверное. Вот, а у меня вот такая вот.
Вот Рашид-Севкаев, Рябиновку. Ну, на Рябине, наверное, тоже классно. О, Джорджиус, спасибо большое. Большой салам, Пите салам, в Уфу. Большой. По Уфе скучаю тоже. Давно уже не был там. Классно, конечно, у вас. Жимолость голубика. Но я попробую из нее тоже сделать. Интересно экспериментировать будет. Надо будет запастись только стеклянной тарой. Вот. И можно будет делать. Ну, у стелсов я не знаю, какие сиденья, но они, наверное, похожи на ВТБшные тоже с такой же мягкостью. Ну, Антон, я не знаю, планируем, нет, но путешествие. э, Путешествие, наверное, нет, пока в этом году не поедем, может быть, в следующем. Ну, это как душа позовет, может, захочется. Но сейчас дом у меня пока. Самое главное это дом построить. Вот. Ну да, Павел Сазонов, это неприятно, но я там просто что-то повредил, видимо, какой-то каналец. И было у меня такое. Вообще я мучился. Это было как раз, тем более, в малонаселенных местах. Я как раз ехал на Благовещенск, то есть это самая тайга, это вот, которая перегон Чита-Благовещенск. И вот там у меня вот эта проблема случилась, но все-таки я доехал. Было сложно, но я доехал. Было больно даже, не сложно. Сложно оно всегда сложно. Но больно было. Это, конечно, такое преодоление. Но сейчас, слава богу, все нормально, все обошлось. Мгм. Так что вот такие вот дела с велосипедом. Но я скучаю, я уже 4 месяца не ездил на велосипеде. 4 месяца, у меня такого в жизни никогда не было. Вообще. Вот. Да не за что между делом. Поэтому тут сугубо индивидуально все с велосипедом. То есть какие-то советы. Тут все относительно. Для каждой, как говорится, задницы все относительно. Какая страна Юго-Восточной Азии понравилась больше? Наверное, Вьетнам больше всего, конечно, понравился. Но каждый понравился. Китай тоже понравился. Именно инфраструктурой. В Юго-Восточной Азии везде есть Wi-Fi без проблем, практически везде. Вьетнам, Таиланд, по крайней мере, Китай. Даже в Камбодже, в принципе, есть. Хотя она такая уж бедная, с Лаосом страна. Вот, но вот Вьетнам, наверное, по людям больше Вьетнам понравился. В принципе, и по природе Вьетнам больше понравился. Там климат для меня вообще и хороший. Вот мы счастье, это вообще, ну, само счастье. Вот на то и говорится, мы счастье. Вот, поэтому, наверное, Юго-Восточная Азия. Блок по сиденьям. Ну, наверное, я там не читал Макса Морреля. Во сколько денег оцениваешь постройку дома? Ну, я не знаю, 1050, может, ну, как минимум 1050 точно у меня уйдет, так как строю же я один, дом небольшой, строю только своими силами, вот и с вашей поддержкой, кто хочет поддержать меня, вот, с ней будет мне легче в плане материалов, потому что все равно нужно кирпич мне для печи, покрытие крыши, это, наверное, профлистом я хочу крыть, вот. Нужны мне солнечные панели, это для, да, ну, аккумулятор, вот, стекла на окна, гвозди, таких вот мелочей, потом там еще много, ну, много всего выйдет, конечно, таких мелочей. Самое главное желание, конечно, у меня есть, но все равно ваша поддержка, конечно, будет тоже очень кстати. О, Антон, хорошо, если что, заедем, обязательно. Вы тоже приезжайте в Чебоксары. Сейчас, конечно, там делать без нас нечего.
Ну, на Алтай приезжайте, на велосипедах, кстати, Антон. Заезжайте. На мотоцикле для вас вообще без проблем туда приехать. Вообще, Чуйский тракт, тем более, это одна из самых красивых, красивейших дорог по версии там Nat Geo Wild, да, помню? National Geographic, да. Одна из самых красивых, поэтому езжай, Антоха, не пожалеешь. На мотоцикле это вообще одно удовольствие. А потом бах, и вдруг и в Монголию захочешь. Но там для Монголии его надо тебе будет, конечно, приспособить. На сликовой резине там будет сложно. Веселые сердечки. Когда знакомился с первыми сериями, думал, что ты чувашский националист. Расскажи о малой и большой родине, как ты понимаешь. Ну, моя малая родина это планета Земля, а большая это Вселенная моя. Ну, галактика, по крайней мере, точно. Галактика, Млечный Путь, вот, сердечки веселые. Вот. Я не чувашский националист, я люблю свой народ. Не, я националист. Ну, это разница же большая националист. Националист это тот, кто любит свой народ и уважает другие народы не меньше, чем любишь свой, когда не презираешь. Просто есть разные, есть нацист, а есть националист. Нацист это вот именно когда презираешь других, а националист это когда любишь свой и уважаешь другие. Вот, поэтому я националист, в принципе, так и есть. Просто видишь, все по-разному понимают это понятие. Павел, ну, у меня дом же другой. Ты, если серию смотрел, ты понимаешь, там, что на миллионы, да я там такие хоромы построю своими силами. Миллионы там меньше гораздо. Вот. Ну вот, дед, электричество, вот тут у нас есть. Давай, Антон, приезжайте летом. Дома сидя? А где, в Чувашии это живот? Нет, у меня живот никогда не вырастет. Я всегда, даже если я сижу на месте, я стараюсь заниматься какими-то физическими упражнениями, езжу. Ну, велосипеда сейчас нет, но вообще у меня есть всегда чем заняться физически. Я люблю труд, когда трудишься и понимаешь, для чего все это делается, строишь дом, поэтому у меня живот не появится никак. Паган. Не, передвижные трейлеры точно не 50 тысяч стоят, они намного дороже. Там по полмиллиона там, наверное. Может, бэушный там какой-нибудь разваленный только там за 50 тысяч, может, кто продаст. Но вот такой не нужен, лучше дом построить. Мне это же интересно. Вот. О, Мамон, привет. Скучали по тебе. Мгм. Мамон стихотворец. Если это тот Мамон. Может, это не тот. Вот. Такие вот дела. Как вопросы еще будут или нет? Время уже, в принципе, 2 часа уже эфир идет. Поэтому можно уже закругляться, наверное. Ладно, ребят. Вот сейчас, наверное, напишу. Сейчас подождем чуть-чуть. Если прощаться начнем, все. Но мы, Мамон, уже прощаться собираемся. А то у нас время уже плюс 4 часа. У нас уже 12. Это там у вас только 8. Ну да, Женя Ефимов. На Алтае дом это, конечно, здорово. Вот и у меня мечта такая. Исполняю ее.
у Игорь соседа. На выборы? Нет, зачем мне на выборы ходить? Я себя уже выбрал. А, вот Настю выбрал уже. Я тебя выбрала. Настю выбрал, мне кого выбирать еще? Салам, Алексей. Ну, дед, когда роду, я не Кто знаю, так сразу сообщил? надо еще ребеночка сделать, потом только роды будут. Скажи, сразу сообщил. Но как только появится, вы будете знать, наверное. Трейлер на велик, вот только, не знаю, для ребенка, наверное, трейлер на велик можно. Хорошо, Татьяна, спасибо вам тоже. Алмата, привет. Алёха, здорово. На запад, в Европу, Южную Америку. Ну, не передумал, но просто пока попозже это, скорее всего, будет Иван. Ну, Сергей, этот КамАЗ сколько будет жрать топлива-то? Я даже не знаю, что там передвигаться на КамАЗе надо. Я все-таки хочу на велосипеде. Я велосипед люблю. Спасибо, мамон. Ладно, ребят, будем закругляться, наверное. Уже немножко подустал, уже 2 часа разговаривать, общаться. Вот. Спасибо вам большое за то, что нас поддерживаете, поддержали. Вот. Буду строить, радовать вас видео новыми о строительстве. Кого-то это, надеюсь, меня будет вдохновлять. Вот. И ваши сообщения, положительные комментарии меня, надеюсь, тоже будут в ответ вдохновлять. Поэтому спасибо, ребят, вам всем. Все, прощаемся. До следующих встреч. Не знаю, когда это будет. Возможность, когда у нас будет ближайшее это сделать. Вот, так что спасибо, ребята.